Добрый день, друзья. Евгений Гордеев из города Смоленска со своей новой песенкой «Побег». Алой кровью рябиновых ягод первозданный окрасился снег. Сука, кум, изощренный, как яга, нюхом чуял, что будет побег. Но зимой несподручно нам было, всех положат, как в саван, на снег. Потому-то и переносили на весну мы свой дерзкий побег. А когда появились листочки и уснул беспокойный барак, мы шагнули в короткую ночку, ощущая свободу в руках. Мы неслись по тайге, как на крыльях, пели сочный ее аромат. Позади на нас зубы точила озверевшая рота солдат. Нас догнали в проклятом болоте, где цвела голубика во мху. Смотюгальник уродовал глотку от погони хмелеющий кум. Как волков они нас обложили, их 120 на нас семерых. Порешить они нас порешили под собак торжествующий рык. Но они просчитались, сучары, корректив не внесли на Чечню. На ребят, чьи вертушки спасали нас в жестокую эту войну. Вырывая из самого ада, из ревущей громады огня, ради дружбы, не ради награды, исходящего кровью меня. Словно гром среди ясного неба, рев вертушки в тайге прозвучал. А я веселым таким еще не был, я смеялся и пел, и орал. А вертушка, нас в брюхо вбирая, обработала кочки за тем, чтоб не пробовали вертухай нас достать из своих АКМ. Витька, друг мой, налил коньячку нам и попер над тайгой прямиком. А я плюнул ворущего кума, что бессильно грозил кулаком. А я плюнул ворущего кума, что бессильно грозил кулаком. Ну вот такая песенка, опять же, из моего нового сборника стихов. Зона стихов. Странно, конечно, в наше время, что кто-то пишет такие вещи, но этот сборник создан из рассказов, из общения с теми, кто лишен воли, кто лишен воли, находится в местах не столь отдаленных. Каждое из этих стихотворений, из этих песен, это кусочек чьей-то судьбы или целая человеческая судьба. Ну а нам всем желаю никогда не оказываться в этих местах. Мира, здоровья и всех благ вам. До свидания.